Короче говоря, глюк. О, гриб. Подвергать здоровье опасности? Вон, а где нечисть хоронится. Туда нам надо. А ну, кто там в кустах прячется? Покажись и прими вызов на бой честный. Отведай-ка силушки богатырской. Какой чудесный день, какой чудесный пень, какой чудесный я и песенка моя ля-ля-ля. Поможите, люди добрые, мой дом сгорел, жена отравилась, а я собираю деньги на протез. Вот так. В природе ария. Стихи Шнюка. Исполняет Шер. Это был. Короче говоря, съел плохой гриб.